Многие слышали про замену термопасты на процессоре, а вот про то, что термопасту нужно менять и на видеокарте, знают не все. Кристалл на видеокарте и принципы его охлаждения ничем не отличаются от центрального процессора. Он также греется и также должен охлаждаться для нормальной работы. Для начала очистим радиатор от пыли с помощью пылесоса и кисточки. Снимаем радиатор. Наносим термопасту тонким слоем. Это очень важно, особенно если термопаста у вас токопроводящая. Вот и все. Шум теперь от нее будет гораздо меньше, температура ее работы также значительно снизится. Мне удавалось достичь падения температуры на 20-25 градусов, и это при самой дешевой термопасте КПТ-8. Всем, кто на канале, спасибо. А тем, кто не подписался, советую подписаться, чтобы не пропустить очередное интересное видео.